понял это слово, брат. Я знаю. Понял, я изи катка. Где Так, а наша где изи изи катка? катка? Она сегодня была вообще, блядь? Бля, заебал он вчера, ну хоть поржали. Сегодня еще ржали. Смотрите, они задроты Что депозита. А у меня птичка. У меня две птички звонят. Одна птичка у тебя звонит. У меня две птички. С меня рядом Одна. еще братик стоит. Что-то он какой-то покрасочный был. А? Второй как-то покрасочный будет, блядь. У тебя Паук серебряные целиком. птичка, у меня все золотые. Где? Вот видишь, я когда сделаю... У меня когда будет золотая птичка, я набью 1000 штурмов. Так что не На бойся. Двойка? Мину Изи тут кат. поставьте, где я. О, Прокид про. А вы куда пошли? Двойка есть. Двойка есть. Пошлите на однерку, может. Перетянемся. Все, заходим на двойку. Потянулись к нам, Джон. Ура. давай. Нача, Подтянись. не боится. Фул дал. Не встречают, прям за дымом целая толпа стоит. Двое, остальные ушли, Жень, двое там. Постой на месте, я подлатаю тебя. Спасибо тебе. Благодарю за помощь. Ой, сзади, Они, сзади. кстати, умно сделали. Да ну. Мой. Блин, еще видишь сзади. Все сзади обошли. Это тупик. Робот встречает. А, Здесь фул дал. робот сзади. На респе. Фул дамаг дал. Фул прямо вообще. Тупик был один. С этим полезли, Так, да. возле Вы моего говорите, трупа. если трупы смотреть. Заходит с моего трупа. Контейнеры. Жень, башня. около Ставьте башни. бомбу. Пацан, маяк. Зашел на плейн, смотрите. Нет, обратно тянулся. На респу убегает. И слева прямо. Идите слева. вместе, Так, все Жень. ставь. Он слева Не прямо. прикрывай. Обратно заходит, обратно. Робот встречает. Ставьте вот. О, С другой стороны. ты его не убил? Все, я не вижу его. Оттянись туда. Убегай Тупик, на тупик. средней дистанции, перестреляйте. Вот туда, налево, иди вот туда, да. Вот он там слева был. Вот так все тут будет. Мы тебе скажем, если слева. Все, тихо. Слева я говорю, слева. Да у него, блядь, пиздец. 4 палки, нахуй. Выходит, сразу входит. Не, тут не в палках. Он меня убил вообще не въебически как-то. Пишите по воде. Просто я так сдох, он просто в тело стреляет, просто урон у меня прям проходит прям по максимуму по ходу. Просто моментально убил. Он просто задрот этой карты. Да, там дальше, в тупике, у них на ихнем подсаде фул дамаг. Охренеть. Куда ушли? Они у себя под подсадом. На дверку заходим. Ну, Они у себя под подсадом. Слева штурмовик. Ну, слева от тебя штурм там. Там все толпой. занимайте их подсад. Рисуется. Подсад занят. За углом толпой стоят. О, я через дым убиваю. Они в этом, фабрике. Робот прям справа от тебя. Робот. Фабрике. Все, молодец. Я же сказал ясно. Установите бомбу Да. возле одного из объектов. Ой, Раунд начался. Бомба взята. Давайте забегаем, я дым. Брат, кстати. чё? Сапом. О, спасибо. Я вчера думал уже не апнусь, а потом на коробках апнусь. Заходите. Ставьте, я держу Ставьте трактор. быстрее. Я трактор подержу. Сюда иди, ну. Расслабься, ты будешь в порядке. Бомба установлена. Ну зачем лезть? Лыжник можно резать? Рез сейчас будет вот тут. Держите Заходите. бомбу. Резает. Медик. А, все. Один обходит инженер. Есть на меня.
Кто-нибудь там? Смотрю. Нет. Сейчас еще кого-нибудь попробую резать. Мы выиграли раунд. Хочу убить кого-нибудь, я ни одного не встретил за весь матч. Установить. Рома, ты чё, какой в чат? Куда идем? Куда ты лезешь? Чё? Опять. Бомба взята. Да ничего не Нет. пишите, да. Робот, ничего не пишите. Зачем писать кому-то? Куда идем-то? Спокойно играть, да и все. Женя, слышишь меня? Да, Понимаешь, я место есть. Блин, 6 к Есть 1 такое, пошел. боец. 6 к 1 иду, значит сразу читер, да? Медик тут возле моего трупа. Чё, Не бежит? идите, они сразу как из дыма выйдете, они вас встретят. Пускай встречает. Нет, не видно, ты Зависло. только из дыма выходишь, а сейчас со всех Я сторон буду резать. стреляют. Понял. Всех буду резать. Эх. Ка вылетела, короче, пипец. Игра тупанула, Тупик, пока не тупик, успела это выбрать. тупик. Обнаружен отряд врага. Бля, дайте убить кого-нибудь, а? 2 к 1 идешь. Установите бомбу. Раунд начался. Гоу, подкиньте меня. Бай, О, робот, Коля, давай. здорово. Тихо будь. Сейчас по верхам я поснимаю. Да, место, Женя. Боец, что я спустился? Давайте халдим немного. Двойку давайте, я однерку. Кто белый дым кинул? А, однерку. Давай, однерку, пошлите. Встречает. Я нарез по дым кину к ним. Пару чел встречает. Артем, ты там отвлекаешь. Ага. Ставьте, ставьте. Бомба установлена. Женя, счет какой? Место есть, заходи 3-1. Можно Ну, резать? нормально, я Если нет. захожу. На двойке рисуются. В двойке четверо к вам идут через трактор. Вообще там И места нет. через фабрику Всем, идут, ребят. Пускай идут Трактор с и третьим. фабрика. Пускай идут с третьим. И башни еще есть. Комната заполнена, чуваки. Лыжик справа. Да я ошибся, заезд нет ему. Давай, Вот, давай, давай. фаер слева. Тащите. Передавайте. С башни спустился, идет через свой лес. Не надо смотреть. Классно, погнали. Блин, 90! Рандом. Команда врага уничтожена. Рандомно вход. Защитите Оставил стратегические бы, я убил бы его. Подсад. Раунд начался. Что за человек ты? Ну, подсадите. О, Резну, резну. Че, можно резать? На Поднимайся, двойке, боец, чисто. Дон. на двойке трое. Дон у них, Дон. Чисто, Да, боец. На двойке Дон. ставят, ребят. На двойке. Ктар идет на свободу. А, Ребят, Беда двойка. Заходим вам, на дом. ребятки. Прям на планту в тупике тоже есть. В тупике смотрите. Они все идут к вам. Все по центру идут к вам. Откуда Дом идут? встречает. Пускай идут. Я сейчас матно включу, если вместо дома отыщу их. Сзади трактора. Да, иди, Посмотри, минируй, за я башней стоят. там были. Минируй. Я его сейчас зарежу, минируй. Да там прикопаешь. Где он? Не прикрой. Доном. Где он? Справа вон А, там понял. Там ящики, сзади боец. Ну, блин, ну что не сказали только. Кросс. А, к нам армия зашла. Армия, ты в РК? Мы обезвредили бомбу. Раунд за нами. Защитите стратегические объекты. Нужно идти. Раунд начался. Оружие заряжено. Я готов. Я даже не черный я, черная я, блядь. Пиздец. То есть чурка. У меня усы. Не шевелись. Я подлатаю тебя. У тебя борода. Пацан.
А ну нафиг, крыса. О, вот он закрысил. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.